По я обязательно сейчас выясню эти вопросы, спросим, как разгружается, потому что при строительстве, при строительстве магазинов, торговых точек это должно предусматриваться. Где будет рампа, насколько она будет доступна или насколько она будет мешать э, жителям, которые рядом живут, чтобы не гремело то что, и то, что вы говорите. Что касается системы ЖКХ, я вам скажу. Э, на мой взгляд, я говорю вам откровенно, и в этом нет никакой новизны, что это, наверное... Не наверное, та самая, наверное, мафиозная структура э, в городском хозяйстве. В городской структуре. Почему мафиозная? Может быть, она я чрезмерно так резко сказал. Но э, почему я так говорю? Потому что э, у меня были такие дискуссии городском совете, с властью городской. А, и когда мне говорят, вот ЖЭКи несчастные, там нет ни, ни того, ни сего, ни денег, вот там нет ничего. Люди не платят корплату, поэтому деньги не хватает на благоустройство. А, я тогда на этот вопрос, на вот эти реплики, я задавал вопрос всегда. Скажите мне, пожалуйста, вы знаете, за последние 10 или 20 лет независимости Украины, хотя бы одного начальника ЖКС, который бы ушел по собственному желанию, потому что у него не хватает средств. Я имею в виду не хватает краски и всего остального Денег не хватает Никто не уволился по собственному желанию Но, но с другой стороны, я примерно догадываюсь Сколько нужно, по крайней мере народная молвата Говорит, сколько нужно заплатить, чтобы устроиться на эту должность Но я не хочу бросать тень на этих работников Но по крайней мере так говорят люди В Суворовском районе 65 домов Я поддержал проект пилотный О создании О, о том, чтобы мы разрушили монополию жилищно-коммунального хозяйства или жилищно-ЖКС. Потому что, в принципе, это э, монополизация вот этого рынка услуг, где одна структура предоставляет услуги. И заботятся это еще советских времен. Меняются вывески, дезы, шмезы, все остальное, но не меняется суть отношения к людям. Мы создали, сейчас вы знаете, предусмотрена законом такая форма создания СОНов, самоорганизации, органы самоорганизации населения. Органы самоорганизации населения сами выбирают э, себе Могут э, э, регулировать или влиять на ЖКС, должны э, требовать с них выполнения работ, контролировать качество выполняемых работ. Но если пойти дальше, что мы сделали в Суворовском районе, тот пилотный проект, который я сопровождал. Мы создали управляющую компанию, сделали на 65 коммунальных домов тех, технические паспорта. Это впервые в Одессе, за все годы независимости было сделано. И теперь э, жители платят деньги вот в эту управляющую компанию, они же СОН этот, который учредил управляющую компанию, и э, в принципе работа достаточно эффективна сегодня. И жители ощутили на себе уже, как благоустраивается территория и как обслуживаются дома. Но буквально вчера я получил запрос э, из Службы безопасности Украины, как народ, э, не я получил запрос, а мэр получил запрос, который мне передал, я попросил его передать мне о том, что э, служба безопасности Украины интересует, на каких основаниях были переданы дома управляющей компании э, и как э, сессия городского совета, на каком основании принимала такие решения. Ну. ну. вам скажу, прокомментирую, что оказывается у нас все в порядке в стране. Потому что Крыма нет уже, все нормально. Вот Осталось только службы безопасности контролировать, чем занимаются у нас Соны. СОНы и управляющие компании. Это еще одно подтверждение того, что, ну, во-первых, я понимаю, что это тоже старт предвыборной кампании, и тот, кто хочет вернуться в город, уже начал такую атаку, потому что шансов выиграть немного. А надо сегодня закошмарить, извините за выражение, город своим приходом через силовые структуры, через комиссии, так и админресурс. Ну, с этим мы разберемся.